Всем привет! Сегодня мы вам представим игры и игрушки. И сегодня мы идем с покупку вот такого полицейского набора. Это у нас набор от торговой марки Профессор Эйм. Сигнализация от грабителей. И сегодня наша полицейская Ксюша и полицейский Илюша будут ловить грабителей. Ну что, посмотрим, что там внутри? Посмотрим, что у нас там за детали. У нас там внутри должны быть проводники, конденсаторы, транзисторы, дроссельная катушка, пьезопреобразователь и резистор. Ну и само устройство с проводками, куда мы все будем присоединять. Давайте посмотрим, что у нас получится. Мы с детьми промучились несколько часов, но наша сигнализация так и не заработала. Мы пытались подсоединить даже без платы напрямую все проводки, но все равно ничего у нас не работает. Вот так, очень жалко потерянного времени, конечно. Ну что ж, и такое бывает. Если вам оказалось полезным это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока-пока!